восьмое место в мире по э, диализаторам. Это один процент, чтобы вам было понятно. Вот. Области, где э, располагаются центры гемодиализа, э, оборудованные фирмой Фризениус, я могу перечислять, вы можете почитать, это Киев, Киевская область, Черкасская, Черневская, Сумская, ну, порядка больше десяти областей. Фирма Белка поставляет всего лишь две области. Волынская и Херсонская. Вот. Фирма «Белка» не работала в Запорожской области ни одного месяца, фирма «Фризеню» больше 20 лет. Аппараты, которые будут поставляться, ну, как бы, если ему дадут добро на поставку оборудования центра городского гемодиализа, занимают, по 2013 году заняли первое место по среде аппаратов гемодиализа в мире. Вот. Кроме прочего, я могу сказать еще, что в Запорожье существует инженер, который осуществляет наладку и ремонт, э, сертифицированный Фрезениусом, инженер, который осуществляет наладку и ремонт как аппаратов гемодиализа, так и водоочистки фирмы Фрезенюс. Вот. У фирмы Белка такого нет. Я могу долго перечислять преимущества фирмы Фрезениус. Поверьте мне, это просто я со своего опыта горького сужу о преимуществах этой фирмы. То есть это не чиновники, которые... Говорят, там э, чисто с точки зрения не знаю, теории. Я прав. Почему я заговорю об этой э, фильме? Я вам расскажу такую историю. Первого числа этого месяца у нас состоялась, ну, скажем так, мы предприняли попытку попасть на заседание рабочей группы по строительству этого центра. возглавляемое сверху. Нас оттуда культурно попросили, пообещал, ребята, у нас тут просто будет э, как бы... Консультация в рабочий момент мы будем обсуждать, а в пятницу мы соберемся все, пригласим ваши э, пациентские организации и будем принимать решение. Сейчас решение никакого принимать не будет. Нет, ну что. И, и спрашивают меня Свиркин. Говорит, а вы на диализе? Я говорю, да. А вот скажите мне, пожалуйста, а вот низкопоточный и высокопоточный диализ, какой лучше? Ну вот смотрите, я стою перед вами, да, я веду активный образ жизни. Вот я кручусь на высокопоточном диализе да, странно. А мне вот тут подали э, научные мужи, это его слово, и он так потряс бумажкой, вот заключение, что лучше низкопоточный диагноз. Так я скажу вам вот что. Как раз фирма «Белка» э, производит оборудование для низкопоточной гемодиализа. Я хотел вам сказать, почему вам не обратиться, у нас есть специалисты достойные, скажем, Слава на Корнеева, которая знает использовать высокопоточный диализ, она даст вам свое заключение. Ловская вот. Елена Геннадьевна. Есть, какие там научные мужики дали ему заключение, я не знаю, Но я как потребитель этой услуги ему сказать, высокопоточный диализ это будущий, высокопоточный диализ это вчерашний. Ну, у меня, в принципе, все. Скажите, пожалуйста, вот вы выступали, говорили о том, что вы хорошо знаете, вы это разбираете, почему-то ваши слова совпали один в один с ушаку. Они говорят о том, что у нас прекрасные поставщики, нам другого не надо, мы будем работать только с этой монопольной монополией, потому что она прекрасна. И тут же переводится вопрос. Я бы хотел, чтобы вы немножко глубже подумали и сказали, если мы решили делать имодиализный центр, нужно ли сделать так, чтобы бюджет был минимально э, затрачен? Нужен ли конкурс между монополиями, которые сейчас установлены, для того, чтобы цены снижались? Я вам приведу пример. Белка в Киеве 1280. Вот у меня все документы. Киев 6 миллионов, молодых, А у нас в Запорожье 1580. Если мы купим оборудование или возьмем подарок, мы заложим в эту цену содержание, ремонт, сервис. И тогда вырастут снова бюджетные расходы на этот процесс. Ну, я к секундочку. Давай. Я к чему говорю? Весь подход, который подходит, я бы хотел, чтобы мы сейчас перевернули не в качество, рассказываемое, которое, допустим, и лучше фондов. Может быть, но это две машины, которые выполняют одну и ту же функцию. Нам нужно рассмотреть затратную часть. Нам нужно рассмотреть, стоит ли выбрасывать 28 миллионов, если мы на следующий год будем иметь резерв, этих 28 миллионов. Если приходит какой-то оппонент, вот я к вам обращаюсь, да, и говорили э, сама, мы готовы сделать это без единого бюджетного ремонта, сами сделать ремонт э, этого оборудования, снизить э, стоимость и поставить такое оборудование. И никто заметьте из медицинской э, братьи которые руководят и я прошу возьмите специалиста послушайте на когда можно пригласить специалиста белый чтобы он приехал и вот это все объяснил низкочастотное высокочастотное